Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм. Міська влада разом з керівниками підприємств нашого міста продовжує професійне інформування молоді про роботу різних комунальних мереж та виробництв в місті жовті води. 14 лютого відбулася чергова екскурсія на Жовтовицьк тепломережу, де діти мали можливість особисто ознайомитись з роботою цього підприємства. Ми з Ленідом Івановичем Терещенко знаходимося на комунальному підприємстві Жолтоводське плосіть. Я осуществ мрію, яку, мабуть, і батьки мечтали, і я мечтав, і багато вчителів мріяли. це в програмі профорієнтаційної роботи. детям показать, откуда берется тепло, откуда берется хлеб, откуда берется вода и так далее. Вот мы начали первые наши экскурсии на коммунальные предприятия. Предприятие у нас единственное в городе, монопольное занимает положение по поставке тепла. Эту зиму вот они, сегодня уже у нас февраль я так надеюсь, что они отработают февраль до конца. Начинали в трудных условиях, я тоже помню, как это было, ремонтировали сети, были порывы, была задолженность по зарплате. На сегодня надо отдать должное коллективу, который вытерпел это все. Надо отдать должное руководству предприятия о том, что они все-таки усилиями своего, скажем, в том числе и характера, сделали так, что предприятие сейчас работает стабильно, заработную плату получает, в общем-то тепло город обеспечивает. По поводу экскурсии детей, которые, ну, вы видели, дети заинтересованные очень. Леонид Иванович, я считаю, скажем, человек с большим стажем работы. С удовольствием он тоже, я от него услышал, с удовольствием рассказывает о предприятии, потому что ну, он понимает, что дети должны знать, откуда берется тепло, и как не просто здесь работать людям на этом предприятии, чтобы они осознавали, все-таки, что-то расскажите еще нам. Ну, на данный момент производство свои функции выполняет. Я бы сказал, в этом году даже неплохо, так скажем. По городу у нас практически аварийных таких ситуаций, когда мы останавливаем на сутки, на более какие-то кварталы вообще не было. Даже дома, если и было, то стараемся устранить их как можно быстрее, в течение 8 часов, по-любому. Ночь, это а день, это а снег, мороз, все равно устраняется тепло, и э, все идет согласно графика, утвержденного исполкомом, и согласно э, показаний метрологической станции, э, которая находится в Ирастовке, и держим по графику. График не нарушается, э, прослеживая за другими городами, ну, Скажем так, у них тяжелее сейчас происходит, не, не хочется залазить, конечно, но дай бог, чтобы с нашим коллективом мы покуда управляемся, я думаю, что и в дальнейшем на, с теплом в городе, и по так скажем, доставке его, и по температуре будем стараться, чтобы все было нормально. Сейчас они у нас, это уже четвертая школа, приезжает, на той неделе было три. Стараемся объяснить по каждому цеху проводим, и по химподготовке, и по котельным отделению, по щитовым, по подстанциям высоковольтным. Все им для тех в режимах, тех, которые они сейчас изучают в своей школе на данный класс образования, все стараемся объяснить. Ну и тем более, что они знают теперь, некоторые ребята даже не знают, что есть ТЭЦ в городе Желтая Вода. Сейчас они это достойно, так скажем, воспринимают, понимают. И мы видим, что им даже интересно. Я думаю, что и учеба у них поэтому поднимется Раз. с познанием. Это хорошее дело. Раньше оно было везде, накарное производство. Я раньше работал на электроне. У нас было, предоставляли, хотя закрытое вообще производство было, но для таких целей э, находили. Поэтому я думаю, что это правильно делается в нашем городе. Мы только рады, чтобы это дело возобновилось и было на производством. производстве. Дети будут больше так сказать, добра делать, чем то, что мы <laughs> можем видеть от них. Ну а так все, как будто бы проходит зима нормально, еще где-то полтора месяца э, будет в этом режиме. Думаю, будем справляться в дальнейшем. Ленин, ну, я хочу пожелать вашему коллективу все-таки того натхнения, труда, как говорят. Спасибо за те, що витерпіли ви для ситуації сложної. Спасибо за ваш труд. Ваш труд нужен городу, ви должны знати. Колективом я встречался. Спасибо всім ребятам, вам тоже Спасибо. Спасибо. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм.